Вот такая птичка у нас сегодня залетела в вентиляцию, потом врезалась в окно. Что это за птичка, непонятно. Да? Оклемалась уже. Единственное, только дюбик сломался чуть-чуть. Но равнять не буду. А теперь будем отпускать. Арчи! Арчи! Арчунь! Ай-яй-яй, полетел! И Арчи побежал за птичкой спасенной. А вон там на дереве сидит.